диапазон. С 11 до 19 часов. Айская 85. Магазин «Спорт» предлагает рецепт хорошего настроения. Раз. Взять снегокаты «Плакс», санки ледянки, санки с капелем. Собака есть? Блять. Yes! Господи! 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 Ой! Мама! Живой! Тише! Спокойно. Спокойно. Господи! Ёбаный в рот. Охренеть. 저찌가 와 이러노 자기 미쳤나 와 이러노 잡아 어디로 가 잡으란 말이야 Какой-то кружок по-английскому ходит. Все, Маринка, мы в аварию попали. Охуеть.
стихотворение выбрала, а там надо было загадку выбрать. И я поняла, что сказала Илья, вот эта вот загадка, зачеркиваем вот это. И он зачеркнул. Да. Ты что? Я беру с большим. Да. Помогла ему, но он все-таки заработал 4, потому что у него там в самом последнем задании было плохо. Да. Баба за рулем. 들어온 지 1시간이 넘었다고. 아유, 저 사람 죽었다. 야, 차. 니 여기서 서야 되는데, 야. 어쩌나, 빨리 가자. Блядь. У микрофона Муза Милотьевна.我身体去年跟今年就差很多，不知道为什么。Ай.
Опа, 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 опа!